Такое предостережение. Тревожащее. В пещерном мраке, вот близко от кровавых, Из черного гранита трон стоит. С задумчивостью, в облике лукавого, Царь тьмы и зла на троне там сидит. Пред ним в поклоне, затаив дыхание, ловя сверлящий искрометный взгляд, все слуги ада в гробовом молчании Услов... у ног правителя услужнего стоят. «Ну что же, духи, кто из вас способен?» «Ты встал на троне злобный сатана?» «Сойти на землю, чтобы пир устроить, чтобы души пленников нам истребить сполна?» Поведайте мне духи ваши мысли, как души их нам проще погубить. Да так, чтоб человек не смог домыслить, всю нашу хитрость нужно в ход Поднял глаза один из слух и молвил. Я успокою на земле людей, скажу, мол, Бог выдумка и только. В мире глупцов достаточно, поверь. Нет, верный пес, ты проиграешь дело. мир, как свет Христового тела Знает весь мир, кто землю сотворил. Все знают, что Иисус Христос – Сын Божий, не верят в это лишь одни глупцы. Кто еще мысль свою поведать может? Но напрягите же, демоны мозги. Еще один не смело поднял очи, метнулась, метнув, как нож, холодный мерзкий взгляд. Мой повелитель зла и мрака ночи, послушай мой предложенный доклад. Я выйду к людям и скажу открыто. Бог существует, Он на небесах, Но праведность Его слезой обыта. Он судит строго, ваша жизнь в слезах. Но дьявол сам прервал доклад и молвил, Ты глупый дух, не демон, ты ошут. А Я гений зла, хозяин преисподней, И знаю, слезы к Господу ведут. Да вы что, сговорились, злые духи, В ваших словах нет хитрости, не сгиб. Вы же мои, вы дьявольские слуги. Ну напрягите же, демоны мозги. Так кто же из вас исполнен зла и мести, придумает, как погубить людей? Как нам собрать все свои силы вместе, в сердцах людей срастить наш адский плод? Чтоб Божий план спасения разрушил. глубины Раздался голос. Метнулась к трону и торопясь, У ног царя свернулся скользкий полос И тихо прошипел. Меня послушай, князь. Я им скажу, что Бог велик и славен. Я буду веру в людях укреплять. Скажу, что каждый будет в Господе прославлен, И в небе ждет их Божья благодать, Что за грехи Бог отдал сына в жертву. Что Сын их спас, и это Божий дар, пусть проповеди в мир потоком хлынут, в них истина пусть, пусть льется, как нектар. Так как же ты погубишь Божий? До конца мой сладкий слог придумал хитрость людям я такую, какой никто додуматься не смог. Скажу, вы верьте сколь угодно Богу, ваш Бог святой, он мудрый, велик, а времени у вас еще пред много. Вот козырь наш владыка из владыка в конце добавлю просто, между прочим, что времени недостаточно вполне подумать, чтобы убедиться точно, а нужно каяться вообще. Они а поверят мне. В ответ возрадовался мерзости владыка. Я награжу тебя, мой преданный слуга. Летите, демоны, и действуйте открыто.